Роще Дубки. Любимое место отдыха города Жуковки и приезжих туристов на берегу Десны. Красивые сосны, река вблизи, живописное побережье, тишина и спокойствие. Хороший подъезд на машине. Дубками они название получили за счет дубовой небольших рощи, растущих прямо на берегу. Вдалеке вон туристы стоят с палатками. Какие-то заезжие, видимо. Там вон оборудование старые, стулья, место для пикника. Жаль только, что мусор не увозится. Следы костров видны на берегу. Красота. Тенистые дубы. Вот место для купания и рыбалки. На горизонте турбазы Сосновка. Старые стулья для отдыха, мангал. Все оборудовано для хорошего отдыха. Единственное, чего нет, это место сбора мусора. Поэтому все засвинячено.